Заняться больше нечем, как слухи по театру распускать. Вы же ее видели, травести. Скажите, зачем вы нам соврали про ребенка? Зачем? Затем, что мне больно об этом вспоминать. Ну, это нужно в интересах следствия. Елена Алексеевна. Это мое дело. Допустим. Но вы можете сказать, где вы были в ночь убийства? Если вы будете упорствовать, будьте здоровы. Я буду Благодарю вас. Так, что вы делаете? Яш, есть салфетки? Я повторяю свой вопрос. Где вы были в ночь на 12-е? У Федора я была, у Федора. У мужа Несмеянова. Этого вам достаточно? Будьте здоровы сейчас. Пожалуйста. Благодарю. Шутки шутить. Господи, ну с кем я живу? Два здоровых мужика не могут защитить одну маленькую женщину. Позавтракаешь в Макдональдсе и детей туда отведешь. А что касается дыр, то вот твоя бюджетная дыра до сих пор не затянулась, а никто еще не умер, даже наоборот. Что наоборот? Мы еще и тараканов кормим. Какая неудачная квартира. Темно. Ничего не вижу сейчас. Я хорошо себя чувствую. Но мы готовы к любому развитию событий. Я привезла все лекарства. Даже если у тебя случится инфаркт. Или инсульт, будь здорова. Или диарея. Мам, у тебя от насморка что-нибудь есть? Или туберкулез, от насморка. Буду как огурчик. Ну, это очень хорошо. Николай Николаевич, если что, на убой я сразу приеду. 30 января мы, общество, преследовали двух хищников наших граждан. Никиту Александровича, будь здорова. По соглашению нашего общества, и одевайся теплее, Шумочка, это Ленинград. На улице холодный северный ветер. Здравствуйте, Саш. Здрасте. Вы извините, пожалуйста, за беспокойство. Я зашла узнать по поводу... Вы не обижайтесь, я просто делаю вид, что их нет. Такой мой способ борьбы с болезнями. Иначе я разболеюсь окончательно. Будьте здоровы. Вот видите, правда. Доброе утро, товарищи. Доброе утро, Александра Анатольевна. Все нормально у вас? Будьте здоровы. Простите, ради бога. Значит, спасибо, все хорошо. Александр. Военный пенсионер. Собаку их выгуливал. Зашел, как обычный. Вот. Антиквар не один, компанией. А стакан-то один? Будьте здоровы. Александра Анатольевна, вы бы дома посидели, подлечились. Станислав Сергеевич, доброе утро. Вас беспокоит полковник Маринец из уголовного розыска. Сложные показания за соучастие. Какое соучастие? Вчера вечером ваша машина стояла у магазина в поселке. То есть в 100 метрах от вашего дома. Как раз во время предполагаемого убийства. Будьте здоровы. Александр, там... Работодатель может подтвердить эту информацию? Да. Из-за которой вы устроили весь этот балаган. Эта картина действительно моя. И она пробыла неделю в доме Петровских на экспертизе. Но вы сами подумайте, зачем мне самому убивать собственного эксперта? Он мне вроде как деньги приносил, не так ли? Когда вы забрали картину обратно? Неделю назад. Допрашивает. Хотите остаться наедине с подозреваемым? Будьте здоровы. Спасибо.
Слушайте, вы не замужем, а? А? Давайте мы с вами вот как поступим. Там Валера и мои вещи были. Я вам 1 000 000. Вы распутаете этот клубок, а с убийцей я сам поговорю, а? Годится? Я распутаю этот клубок и без вашего 1 000 000. А если будете мне мешать, закрою. Много? Ну, в долларах будет, наверное, 3 000. Но он все обещал вернуть. Будьте здоровы. Простите, ради бога, Маринец. Баб, я не могу сейчас говорить. Я перезвоню. Прости. Майор Химич написал рапорт на мое имя и наверх. Утверждает, что ваш отдел и вы лично мешаете разработке международных преступных групп. Если это шутка, то очень неудачная. Простите, ради бога. Ничего, ну присядьте, Александр Анатольевич. Спасибо. Я готов выслушать вашу версию. Информация майора Химича оказалась. И что это доказывает? Это доказывает, что все члены семьи не убийцы и не были рядом с убийцей. Потому что, естественно, они знали об особенностях своей плиты. Зачем? Ну, если мы его выпустим, его просто могут убить. Его подставляют, Николай Николаевич. Я постараюсь найти, кто этот человек. Простите, вы ради бога. лечитесь? Я лечусь, Николай Николаевич. Не беспокойтесь за меня, спасибо. То, что банк зарегистрирован не в России, можно, конечно, немножко... Нет, Жора. Что по машине? Андрей Александрович, что по машине? Послушайте, нужно закрывать Наума. В крайнем случае его человека. Маринец. Да, Дмитрий Сергеевич. Что нашли? Золото-бриллианты? Дурочка, без четверти ночи, больная, простуженная. Познакомься, мам. Наум Павлович взял мне сегодня предложение. Пришел к тебе просить руку, сердце у тебя. Ну, в смысле... Будьте здоровы. Мою руку и сердце. Я правильно все излагаю? Будьте здоровы, абсолютно верно. Здравствуйте.